дедушка и бабушка. Как-то раз дед говорит: баба, испеки мне пирожок, колобок. А баба говорит: нет, милый, не могу, муки-то нет. А дед говорит: ну что ты, баба, по амбар помети, по сусеку поскреби, вот и наберется. Баба так и сделала, по амбар помела, по сусеку поскребла, скатала тесто в колобок, пирожок. Испекла вкусный румяный пирожок, колобок, и положила на окошко остывать. А колобок полежал, да и покатился. С окошка на лавку, с лавки на травку, и покатился, только его и видели. Катится по дорожке, катится по тропинке, а навстречу ему заяц. Говорит: колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, зайка, я тебе песенку спою. Я колобок печеный бог, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от тебя, зайка, я тоже уйду. И покатился дальше. Катится колобок по дорожке, катится по тропинке, а навстречу ему волк. Вот колобок, колобок, я тебя съем. А колобок говорит: не ешь меня, волчок, я тебе песенку спою. И запел. Я колобок печеный бог, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от зайца ушел, от тебя, волчок, я тоже уйду. И покатился дальше. Катится по дорожке, катится по тропинке, а навстречу ему вдруг, ой, медведь шагает, хусты ломает. Увидел колобок и говорит: эй, колобок, я тебя съем. А колобок говорит: не ешь меня, медведушка, лучше сядь на пенек и песенку мою послушай. Медведь сел на пенек, а колобок запел. Я колобок печеный бог, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от зайца ушел и от волка ушел, от тебя, медведь, я тоже уйду. И покатился дальше. Катится по дорожке, катится по тропинке, а навстречу ему хитрая лиса бежит. Говорит: здравствуй, колобочек, какой ты красивый, какой ты румяный. А колобок обрадовался, что его похвалили, говорит: а я еще песенки петь умею. И запел. Я колобок печеный бог, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от зайца ушел, от волка ушел, от медведя ушел, от тебя, лиса, я тоже уйду. А лиса ты хитрая, говорит: хорошая песенка, да вот слышу плохо. Ты сядь ко мне на язычок и пропой еще разок. Сел колобок лисе на язычок и запел. Я колобок печеный бог. А лиса вдруг хом-хом-хом-хом-хом и съела. Тут и сказки конец. А кто слушал, а?